И сейчас э, на ответственные должности э, назначают людей, которые э, занимали... Ну, высокие должности в, в, команде, в команде Клименко. Руководителями были департаментов. Сейчас их аккуратно прячут вниз на самые хлебные должности. Пять дней стояли под Министерством доходов и сборов. Мы так и не услышали позиции Белоуса в отношении того, как тем образом он назначал этих людей, какая была процедура этих назначений людей. И требуем их увольнения из системы налоговой. И просим разработать Прозрачный механизм по назначениям новых людей. Кадровая комиссия, приглашение экспертов, приглашение людей э, из предпринимателей, которые знают, которые понимают, что в отношении каждого из новоназначенных людей, э, чем они занимались, их историю. You, you. that's you